угрозу предателей. Если ты покорно повинуешься мне и вернешься со мной, я, возможно, прощу тебя и не убью. Ты не хочешь, чтобы я вернулась с тобой? Тогда я умру вместе с холодом. Ветер, не бойся. Рядом с тобой есть я. Мы уже дошли до этой точки. Сильнейшие потрясения, еще большие невзгоды. Мы уже это все преодолели. Наши души неизбежно будут вместе. Наша любовь никогда не изменится. Мечта. Ветер. Ветер. Знаешь ли ты, что, увидев тебя в первый раз, я влюбилась? Когда ты ошибочно принял госпожу Дугу за меня, мое сердце моментально разбилось. Прости. И пускай ты сейчас одержим, я чувствую, ты все еще прежний ветер. Такой ласковый, такой добрый. Мечта, мой злой нрав пока не искоренен. Ты действительно хочешь так сделать? Неважно, что считают другие в моем сердце, ты все еще ветер, с которым я тогда познакомилась. Нежный и добрый. Ты не пожалеешь? Теперь у меня нет сожалений. Стать твоей женой сейчас мое единственное желание. Мечта. Ветер. Хотя здесь всего-навсего скромное жилище, несмотря на то, что у нас нет пышного торжества и нет шумных гостей. Но я желаю, чтобы мы вдвоем лишь были вместе. Мне кажется, в этом мире я самая довольная и счастливая невеста, даже в такой обстановке. Ты правда так думаешь? Ты всегда тоже так чувствовал, да? Что бы ни происходило когда-то, мы в конце концов были вместе и, наконец, станем супружеской парой на зависть другим. На силу троим братьям удалось собраться вместе. Как же твоя свадьба может быть такой тихой? Ну, скорей, выходите. Ну давайте, выходите. Хватит, идем. Да, надпись на салфетке, двойное счастье. Ну-ка, подходите, давайте. Ну, садитесь уже. Брат Ветер, госпожа Мечта, вы решили заключить союз тайком? Мы такого позволить не можем. Да уж. Влюбленные наконец поженились, мы должны хорошенько отпраздновать, точно. В кои-то веке сегодня день свадьбы брата Ветра, и мы трое опять собрались, и этой ночью никто не вернется домой трезвым. А еще желаю брату Ветру и госпоже Мечте жить вместе до старости. Давайте бухнем, бухнем! Следующую чарку я поднимаю за двух братьев Ветра и Облака, и надеюсь, вы всегда будете счастливы. Давайте же, почтим нашу дружбу. Почтим нашу дружбу, давайте, а чё нет-то? Буря кружит, мчатся облака, а дружба и долг во взаимогласии. Жизнь и смерть с другом связаны, бравые стремления зовут за тысячи ли. Величие духа сотрясает небесную высь. В кубке лунного сияния за улыбкой нож, не гадай о милости и грусти, налей пока себе вина.
Взлеты и падения уносит по волнам. Бой неистово, пока сегодняшний день не закончился. Слава и выгода развеются, как дым. Сколько страстных героев, сколько чарующих красавиц, столько и бед во все времена. И беззаботного смеха нам. Надпись: люди, делайте добрые дела. Делать добро означает помогать народу. Брат Облако, сейчас злой нрав ветра немного утих. И, похоже, из-за помощи хребта дракона. Но если спустя 2 месяца мы вернем хребет Императору, правильно ли это будет? Я надеюсь лишь, что брат Ветер будет под присмотром госпожи Диэр. Возможно, он вспомнит все прошедшие события и действительно избавится от одержимости. Надеюсь, что так. Малышка, тише, не плачь. Ну не плакай, чу. Ночью прохладно, иди-ка с ребенком домой. Тут я посторожу. Не волнуйся, все в порядке. Тише. Что бы ни произошло, я больше не расстанусь с тобой. Но ты уже провела со мной целый день. Ну и что? Побуду с тобой подольше. Я все равно не чувствую усталости. Я раньше мечтал, что когда-нибудь... Тише. Смогу, как теперь, спокойно облокотиться на твое плечо, а после ни о чем не думать. И вот так смотреть на небо. Но не ожидала я, что такое произойдет. И достигну я своей мечты. Да. Стоит только распространиться новости о том, что брат Ветер здесь. Жестокая битва может вспыхнуть в любой момент. А сейчас все тревожно и смутно. А ведь было тихо и безмятежно. Тише. Тише. Ну как бы то ни было, сейчас мы счастливы с тобой. Верно. Я никогда в жизни не забуду сегодняшний день. И такое обыкновенное счастье. Ну-ка, дай-ка мне подержать малышку, я хочу обнять ее. Ну же. Тише. Потише. Тише, малышка, тише. Видно, что отношения у брата Облака и госпожи Чу такие хорошие. Правда, это вызывает у других зависть. Увидев такие искренние чувства, вся слава и деньги на свете всего лишь пустота и не стоит упоминания. Брат Цинь, а разве у тебя к моей сестре не было подобной незабываемой любви? Была, да еще какая. Чтобы достичь истинной любви, нужны двое. А мои чувства, в общем, лишь безответная любовь, выдавающая желаемое за действительное. Ты говоришь это без обиды и сожалений. Думаю, это высшее величие. Спасибо за твое утешение. Я не утешаю тебя. Все, что я говорю, это правда. С людьми, как брат Цинь, так хорошо. Моя сестра не узнала, как любить тебя. У нее не было этого счастья. Динмин. Если бы я была моей сестрой, я бы точно не совершил такой ошибки. Я бы восхищалась искренностью и добротой брата Циня и осталась бы с тобою навсегда. Ты правда хотел бы так поступить?
Я знаю, что не могу сравниться с ней. Она была такой чуткой и нежной, а я поступаю по-своему, как заноза, доставляющая проблемы в одном месте. Нет. Ци — это Ци, а ты — это ты. Она не могла быть такой, как ты. И тебе не нужно сравнивать себя с ней. Если только ты согласишься, я бы хотел всю жизнь оберегать тебя, брат Цинь. Я знаю, что могу дать тебе не так много, но... Хватит. Ты уже достаточно мне дал. За всю жизнь никто и никогда не относился ко мне настолько хорошо. Будь то из-за отношений к моей сестре, или же из-за твоего дружелюбия, все это уже не важно. Важно то, что мы сейчас вместе. Верно. Мы теперь вместе. Впредь всю жизнь мы всегда будем вместе. Надпись Дани! Мечта! Жизнь человека подобна сну. Я благодарен Богу, что Он подарил мне прекрасные сновидения. Раньше я чувствовала себя несчастной из-за шрама на лице, но теперь я чувствую себя в этом мире самым счастливым человеком, потому что встречаюсь с тобой. Сейчас, даже если прикажут умереть, мне больше не о чем сожалеть. Нет, не смей умирать у меня. Не стоит говорить о смерти. Мы будем замечательно жить вместе. Вместе любоваться восходами и закатами. А еще родим массу ребятишек. До самой старости будем рожать. Будем, обязательно будем. Позволь мне жить вместе с тобой и умереть вместе с тобой. Ветер, я не могу и не хочу потерять тебя снова. Озвучено Мугеном, переведено Ратчайной. Нравится озвучка? Тогда поддержите проект восстановления сериала. Подробности на сайте smugenomclan.su. Я схожу за покупками, приготовлю тебе вкусненького. Возвращайся скорей.
Ты не устал? Я в порядке. Снаружи прохладно, зайди внутрь. Нет, я хочу остаться здесь с тобой. Ну ладно, я схожу за одеждой. Ни к чему, все нормально. Очень быстро я, подожди меня. Если не отнять сейчас, то когда? Ветер, ты недоносок! Сегодня попался в мои руки таки. И я отправлю тебя на тот свет. Стой! Уйди с дороги, сегодня я отберу хребет дракона. Ни за что я не отдам тебе его. Если хребет будет отнят, брат Ветер утратит опору. Злой нрав возникнет вновь. Я не допущу, чтобы ты добился успеха. А мне какое до этого дело? Брат Облака обещал вернуть хребет императору. Если украдешь, не только брата Ветра нельзя будет спасти, но и брату Облаку не сохранить жизнь. Я буду биться, рискуя жизнью, но не позволю тебе забрать его. Тогда все зависит от твоего мастерства. Брат Ветер! Хотя сейчас не самое подходящее время, но есть одна вещь, о которой я обязан тебе рассказать. Не надо. Послушай меня. Столько лет мы с тобой братья. И лишь раз я корил тебя. Именно тогда, когда Ци сказала, что самый любимый человек для нее — это ты. Но теперь я уже не виню тебя. Сейчас меня тревожит только, смог ли ты услышать и понять мои слова в данную минуту. Ветру и Облаку больше незачем беспокоиться обо мне. Но мне очень жаль, что брат поступает так и не сможет увидеть, как ты поправишься. На самом деле, это больше всего не дает мне покоя. Ты... Брат Цинь! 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 Ты не можешь умереть! Ты говорил,
Ты говорил, что всегда будешь оберегать меня. Ты еще сказал, достаточно того, что мы теперь вместе. И впредь будем вместе навсегда. Почему? Почему же? Ну почему ты оставил меня вот так вот и ушел? Старший брат! Кто убил его? Это ветер! Это ветер его убил! Ветер убил его! Не может быть! Я своими глазами видел, как он ушел, держа снежный клинок. Если это не он, то кто еще? Нет, он не мог. Ветер так не мог сделать. Он не мог убить брата Циня. Нет, я не верю. Вам незачем больше оправдывать его. Рана оледенела. Старший брат явно умер от снежного клинка. Брат Ветер всегда почитал его. Как он мог его убить? Если не он, то кто еще? Злая сущность ветра уже проявилась. Почему вы не смотрели за ним как следует? Хотели позволить его злому нраву усилиться? Хотели позволить ему массовое убийство, госпожа Дин? Вот-вот, в этом деле надо еще разобраться. Хватит его выгораживать. Я непременно должна отомстить за брата Циня. Госпожа Дин, отвали! Это ты вместе с ветром погубила брата Циня. Я больше не хочу видеть тебя. Убирайся! Дин-Нин, не нужно так горячиться. Госпожа Чу, понимаешь ли ты? Брат Цинь, он же умер. А если бы это был брат Облака, могла бы ты и твое сердце обрести спокойствие. Я пойду искать ветра. Я выясню, в чем дело. Нет, погоди. Злой нрав ветра вернулся. Вдобавок близок к безумию. Ни в коем случае не приближайся к нему. Госпожа Диер, злая сущность ветра уже притупилась. Он не мог убить старшего брата, я не верю. В этом наверняка есть подвох. Дин-Нин, не надо так переживать. Я думаю, что старший брат не мог погибнуть зря. Озвучил Муген, перевел Радчайна. Нравится озвучка, вступать в группу перевода с Мугеном. Пока жив человек, жива и надежда. Продолжим оседать дальше, и у меня будет лишь одна дорога — смерть. Ветер! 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 Очнись! Очнись, ветер! Приди в себя! Ветер, прошу! Ну что? Как я тут оказался? Хорошенько подумай, что только что произошло. Давай думай, быстрее вспоминай. Что случилось? Кровь? Я кого-то убил? Как раз я и спрашиваю тебя, из-за чего ты мог убежать сюда? Не было ли чего-нибудь? Почему на этом мече кровь? Скажи, ветер! Ветер? Я не знаю. Я лишь помню, что мой злой нрав вновь хотел разыграться. Я сидел в доме, медитировал, внезапно ударила горячая кровь. Сдержать никак не удалось. А потом... Что было потом, я не могу вспомнить. Я что, кого-то убил? Скажи мне! Походу, брата Циня.
Брат! Не подходи! Не приближайся! Это я убил брата Холода. Нет! Ты был тогда одержим и совсем не понимал, что творил. В смерти брата Циня нельзя целиком винить тебя. Если не винить его, то кого же? Я спрашивала о произошедшем, но он совсем ничего не помнит. Раз не помнит, так и ответственности нет, значит. Убийца он, сколько бы вы не использовали отговорок, никто не может вычеркнуть этот факт. Госпожа Дин, ветер в душе теперь очень страдает. Не стоит больше попрекать его. Мечта. Не надо слов. Это я убил брата Холода. Я заслужил смерти. Верно. С тех пор, как ты стал одержимым, ты встревожил всех на свете. Ты причинил столько зла и смертей. Ты на всех вокруг, кто заботился о тебе, навлек беду. Почему ты все еще жив и здоров тогда? Ты давно должен был сдохнуть. Замолкни. Я запрещаю тебе принимать такие злые слова, чтобы оскорблять брата Ветра, брат Облака. Спасибо вам за все, что вы сделали для меня. Я теперь погряз в грехах. Преступление нельзя прощать. Дайте мне умереть, чтобы покоиться с миром. Нет, Ветер, нет. Успокойся. Пока мы не найдем настоящего убийцу, ты не можешь покончить с собой. Настоящего убийцу? Брат Облака, он и есть настоящий убийца. Если он желает смерти, почему ты не дашь ему умереть? Неужели ты не хочешь отомстить за брата Циня? Не хочешь избавить народ Китая от такого великого бедствия? Кажется, он кое-что обнаружил. Да. Я смотрел ранение старшего брата. Это была смерть от хаотичных ударов меча. Если бы сделанное их впрямь было безумием, ставшего демоном брата Ветра, раны не должны были быть такими скверными. Он бы убил его одним ударом. Точно, почему же я-то не догадался? Это просто ваше умозаключение и все. Тут кроме Ветра вообще никого не было. Разве у вас есть какой-нибудь способ доказать, что не он убил его? Вот поэтому мы и должны выяснить, брат Ветер. До того, как я не выясню правду, ты обязан держаться, не следует больше осуждать себя. Брат Холод! Ветер. Мечта. С тех пор, как я вступил на путь порока, я совершил очень много смертных грехов. Убил массу людей, не так ли? Ты изначально сделал это ради всего народа Китая, и лишь когда погряз в пороке, неважно, что ты совершил, никто не может обвинять тебя. Я прошу тебя, скажи мне, разве слова Дин Нин не верны? Я обременяю даже вас. Как это возможно? Нет, Ветер! Незачем больше утешать меня. Вступление на порочный путь в то время было ради помощи народу Китая, но сейчас я причинил вред очень близким мне людям. Нет, ты никому не причинил вреда. Все, что я делаю для тебя, это все по доброй воле. Перестань казнить себя. Даже старшего брата, которого я очень уважал, убил. Как я могу не винить себя? Сегодня это старший брат. А кто же будет завтра? Если бы случайно причинил боль тебе, а? О таком я даже подумать не смею. Я понимаю горе в твоей душе, но Облако сказал, что досконально разберется, пока дело полностью не прояснится. Ты не должен больше терзать самого себя. Мечта, обещай мне одну вещь. Говори, только если я смогу справиться. Ты, несомненно, сможешь. В таком случае, в тот миг, когда я еще раз превращусь в демона, убей меня. Я не смогу. Не смогу. Послушай меня. Я знаю, это очень мучительное решение, но только так можно ограничить массовые убийства. Но обещай мне!
Даже если в тот миг я все еще буду в сознании, не колебайся. Я спокойно умру и навсегда запомню твою доброту ко мне. Нет, я не справлюсь. Не справлюсь, я не справлюсь, не справлюсь. Мечта, ты обязана это сделать. Нет. Мечта, обещай мне. Обещай мне. Пусть это будет моей последней просьбой. У меня не получится. Мечта, ты безусловно справишься. Обещаешь мне? Озвученному Геном переведено Red China. Надпись «Могила холода Циня». Брат Цинь был таким честным и добрым человеком. Почему Бог так несправедлив к нему? Почему нужно было дать ему умереть? Почему нужно было дать ему умереть? Дин-Нин, умерших нельзя воскресить. Тебе нужно умерить печаль. Мертвых нельзя воскресить, но я должна изрубить на куски того, кто убил брата Циня. Я хочу, чтобы он заплатил жизнью за его жизнь. Дин-Нин, брат Ветер тогда обезумел. Он совершенно не понимал, что он делал. Меня это не волнует. Даже если я пожертвую жизнью, я все равно убью этого Ветра. Я должна отомстить за брата Циня. Я запрещаю тебе повторять эти обидные слова, чтобы расстраивать брата Ветра. Вот именно, девчонка, будь снисходительней, людям свойственно ошибаться. Почему вы все так хотите защитить его? Вы сказали, что дадите Ветру шанс. Но дал ли он шанс брату Циню? Зачем нужно было убивать его мечом? Я говорил, это дело под вопросом, и не стоит делать выводы раньше времени. Разве что вы сумеете найти другого злодея. В противном случае он и есть убийца. Я понимаю, ты очень горюешь из-за смерти старшего брата, но и мы тоже все. Если вы тоже, то почему не отомстите за него? Поскольку допускаю, что брат Ветер убил старшего брата непреднамеренно, я убежден, старший брат не хотел бы, чтобы кто-то убил Ветра, мстя за него. Почему? Старший брат великодушный. О ком при жизни он так беспокоился больше всего, так это о брате Ветре. Теперь старший брат мертв. Я уверен, он желал бы скорейшего выздоровления брату Ветру, а не его смерти. Это ты! Это Шонг прислал тебя, чтобы ты забрал мою жизнь? Вот убивай меня. Мне все равно. Теперь у меня к жизни нет никакого интереса. Не говори, что я так безжалостен. Как бы то ни было, мы ведь знакомы. Я сегодня не убивать тебя пришел. Я здесь, чтобы помочь тебе. Помочь мне? Конечно. Ветер убил твоего любимого человека. Разве ты не хочешь отомстить? Я правда желаю ему смерти, но... Все поддерживают Ветра. Полагаясь лишь на собственные силы, мне никак не убить его. Поэтому я и говорю, что есть еще я. Если Ветер посмеет совершить зло против тебя, я обязательно протяну тебе руку помощи. Ты правда хочешь помочь мне? Не думай, что я поверю, что ты питаешь благие намерения. А ты смышленая. Но критиковать за какую-либо помощь крайне неверно. Наши цели же просто совпадают. Я тоже хочу убить Ветра. Я не верю, что ты убьешь его. А не попытаемся, как же узнаем. Помни, его магия сильна.
Сначала замахнись мечом и испытай его. Если он захочет дать отпор, тогда изжаль его словами, ругай его, вынуди его пойти на смерть. Что ты до сих пор колеблешься? Пока у Ветра в отношении смерти Холода еще есть немного чувства вины. Сейчас подходящий момент убить его, иначе долгое время никто не сможет справиться с ним. Ты действительно хочешь помочь мне? Ну, разумеется, Ветер как раз сейчас кается перед могилой Холода. Если хочешь пойти, то скорее, немедли. Чтобы не упустить шанс, а то поздно будет жалеть потом. Старший брат, я виноват перед тобой. Ты всегда относился ко мне как к младшему брату. С тех пор, как пришел в Чэньсяньхуэй, ты постоянно всячески заботился обо мне. А я не только не смог отблагодарить тебя, но из-за Ци я ранил твое сердце. Я так надеялся, что смогу частично возместить тебе все это. Увидев, что ты и Диннин полюбили друг друга, я бесконечно был рад за вас. Старший брат, которого я очень уважал и любил, он наконец нашел свою истинную любовь. Я так надеялся, что смогу выпить чарку вина на вашей свадьбе. Но все это было разрушено мной. Старший брат, я виноват перед тобой. Старший брат. Но тогда у меня правда не было никакого восприятия. Если бы у меня была хоть капля сознания, я бы лучше умер сам и никогда бы не убил тебя. Старший брат. Старший брат. Прости меня. Замолкни! Тебе нет нужды тут притворяться. Даже если ты сумел добиться у всех сочувствия, то я тебя никогда не прощу. Я понимаю. У тебя и брата Холода были сильные чувства. И вы могли пожениться. Если бы не я. Не говори больше! Хочешь извиниться? Так отправляйся на тот свет и покайся ему! Озвучил Муген, перевела Ред Чайна. Нравится озвучка? Поддерживай. Подробности вверху группы перевода с Мугеном и на сайте smugenomclan.su. Брось хребет дракона! Я сказал, брось хребет! Вот уж не думал, что хребет дракона с такой легкостью попадет в мои руки. Нет, поистине помощь небес. Брат Облака должен вернуть его императору Улинь, и я не позволю никому забрать его. Ты слишком наивна, неужели тебе и сейчас не ясно, что я пришел сюда ради хребта дракона? Ты! Брось хребет немедленно! Ты действительно глупенькая, я открою тебе еще одну тайну. Тот, кто осудит других, как правило, сам грешник. На самом деле, человек, убивший Холода, не Ветер, а я. Что ты сказал? Я сказал, что человек, убивший Холода снежным клинком, это был я. Тогда у Ветра сильно проявился злой нрав, и он совершенно ничего не понимал. Я сражусь с тобой насмерть! Хочешь сразиться? Жди следующей жизни. Ветер! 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 Хребет дракона в моих руках, весь народ у моих ног!
Хребет дракона в моих руках! Весь народ теперь моих ног! Весь народ у моих ног! Господин? Джоу Синь, ты неплохо справился и не дал мне разочароваться, а теперь отдай хребет дракона. Шонг, ах, Шонг, сейчас хребет дракона в моих руках, Поднебесную можно легко заполучить. Как же я могу добровольно упустить это? Нет, раз ты уже признал меня приемным отцом, почему же при этом ты не в силах ждать? Не ожидал я, что ты поверишь моей лжи. Только, к сожалению, ты уже обучил меня 3 началам. А теперь еще распоряжаюсь хребтом дракона. Ты меня абсолютно не заботишь. В мире Ули никакой страшный волшебный артефакт никому не способен принести хоть какую-то пользу. Почему? Потому что на чудесный артефакт имеет право лишь человек могущественный, с достойной подготовкой. Какой бы жалкий мошенник не взял его, только уменьшит свои способности. И если не погибнет, то будет ранен. Ладно, сегодня я убью тебя и все проверю. Ты увидишь мои настоящие способности. Ух ты, у тебя есть честолюбие. Жалко только нет такой силы, как у меня. А мы сейчас увидим. И что? В груди болит, не так ли? Ты всерьез считал, что те твои ничтожные уловки могут утаиться от меня? Да, я обучил тебя 3 началам, слитым воедино, но в сущности пустил в ход маленькую хитрость. Тебе стоило лишь применить истинную ци, и кровообращение потекло вспять. Очень скоро ты истечешь кровью и умрешь. Проклятие, какой ты мерзавец! Хочешь, чтобы я нанес тебе удар, либо покончишь с собой сам? Пути 2 выбирай. Я хочу погибнуть вместе с тобой!